Снова доброе утро, дорогие телезрители. Продолжается утро 8 мая. «Катюша», «Старый рояль», «Майский вальс» – эти песни победы мы с особым трепетом слышим каждый май. Среди них и письмо из 45-го белорусского композитора Игоря Лученка и поэта Михаила Ясиня. Сегодня мы услышим ее в исполнении лауреата международных конкурсов, актера Белорусского государственного академического музыкального театра Виктора Циркуновича. Доброе утро, Виктор, мы вас рады видеть. Доброе утро. Доброй раницы, Беларусь. Знаете, нам очень приятно, что вы сегодня нашли возможность прийти к нам в студию. В эту песню исполнили уже в театре. Скажите, как ее люди воспринимали? Как ее принимали? Вы знаете, это очень теплая песня, потому что она рассказывает о судьбах людей. И каждый после этого исполнения как-то перекладывает эту песню на свою семью. И, вы знаете, это иногда приходится сдерживать эмоции, исполняя именно это произведение. А как она появилась в вашем репертуаре? Вот это случайно получается? Или вы специально искали эту песню? Или вам предложили ее спеть? Мне предложили. Наш художественный руководитель Адам Асланович Мурзич предложил мне эту песню. И, вы знаете, пришлось не один день посидеть, чтобы продумать, как исполнить эту песню, потому что она исполнялась многими певцами. И выглядеть на уровне было сложно. Я думаю, что у вас это великолепно получается, и мы сегодня очередной раз можем этому убедиться. Мы вам еще раз хотим уступить место нашей концертной площадке, пожелать вам удачи. Ну, а мы с Надеждой, дорогие друзья, на сегодня должны с вами распрощаться. Всех еще раз поздравляем с наступающим праздником, большим праздником, Днем Победы. И хочется всем пожелать мирного неба над головой, чтобы всегда в нашем доме был уют, тепло и спокойствие. Я шлю тебе письмо из 45-го. Взгляни на снимок, сверстник дорогой. На нем я вместе с нашими ребятами. Ты посмотри, какой я молодой. Спецкор газеты фронтовой нас высмотрел и, щелкнув лейкой, адрес взял с собой. А мы опять ушли туда, где выстрелы. Ты посмотри, какой я молодой. А вокруг весна, небо синего, солнце бьет в глаза, и нежна листва. Нам бы жить да жить, жить бы да любить, и любовь дарить на земле. А мы опять пошли туда, где выстрелы, где взрывы, мины, бомб, зловещий бой. Ушли вперед, чтоб победить, чтоб выстоять, пусть даже самой страшной ценой. Земля стонала вся в крови, в пожарищах, и мы за жизнь лили жестокий бой. А рядом на земь падали товарищи, и каждый был такой же молодой. А вокруг весна, небо синего, солнце бьет в глаза, и нежна листва. Как хотела жить и любовь дарить, и детей расти на земле. Я не слыхал, как злая пуля свистнула, как я упал и стал землей седой, как обелиском стал и песни чистою. Ты посмотри, какой я молодой. Я говорю с тобой из 45-го, взгляни на снимок, я на нем живой. Не допусти же вновь войну проклятую, пусть будет мирным небо над тобой. Жить бы да любить
любовь дарить на земле. Нам бы жить да жить, жить бы да любить, этот мир сберечь на земле.